Ремонт — шанс сделать по-своему. Стены, пол, свой угол, свое гнездышко или свою берлогу. Не так, как представляли родители. Или так, как соседи даже не представляли. По случаю новой жизни. По случаю разрыва со старой. Шанс сказать: вот тут я и живу. Потому что ремонт — это то, как ты смотришь на жизнь. Обе. Возьми и сделай.